Всем привет! Мы откопали чайник, а он блестит. Так. Так вот, мы откопали чайник, а он блестит, свистит и кипит. Нам хотелось чего-нибудь холодненького. Так, мы уже прокопали 300 метров и нашли чайник. Это вам не ежик одновременно чихнул и попнул. Не забывайте подписываться на канал. Мы старались. Всем пока.